Всем здоровечка, с вами как всегда я Мирашка, и сегодня мы зажгли баллон. Баллон там, сука, так сильно горит, блядь, как у пацана Пукан. Сейчас я вам все покажу. Поставьте лайк, и может будет продолжение будет. Сука, далеко бежать. Блин, дуна ебаная. Во, заебись. Кострище, блядь. Потуши вот эту. Нахуй. Огонек, блядь. Огонек. Сука, нихуя не видно. Сука. Блядь, заебись. Подбрось еще что-нибудь. Нечего. Че ебанатик, это не что-нибудь. Закинь. Падаль усатая. И нахуй!